Всем привет! Сегодня хочу поговорить про операцию при храпе. Увал палатофарингопластика, так она называется. И в первую очередь хочу поблагодарить всех наших лор-врачей, которые вместо того, чтобы отрезать пациенту все лишнее, направляют их к врачу-сомнологу на обследование и отговаривают от проведения этой операции, поскольку по последним рекомендациям эта операция не нужна и даже вредна пациенту. Она мало того, что удаляем важную структуру, язычок — это часть иммунной системы, мы не знаем заранее, какой будет результат, положительный или нет. Вероятность этого 50 на 50. И третий момент. Храп действительно уйдет, поскольку структуры, которые создают этот звуковой феномен, удаляются. Но остановки дыхания, которые у пациента есть, они никуда не деваются. Пациент продолжает не дышать ночью, но уже не знает об этом, и ему никто об этом не скажет. Это большая проблема. Поэтому, пожалуйста, не делайте операцию, не посоветуйте.